Собак, да? Нюхают, чихают. Я его зову, блин, полчаса уже. Вон она, остыла, Нюхают, блин. чихают, ему заебись. Закисло. Вон она стоит. Закисло. Там уже не Табак осталось. на 2 понюшки, то есть, блядь. Я не знаю, тонкого походу. Да я вообще не знаю. Походу, Я тоже не пробовал. Может они, ну, не табак, а просто... Табак. Да раньше, видишь, по-другому все было. Мошенника нормально было. Сейчас будет по-другому. То есть они на него подсаживались так же, как и на курителя. Ты мозги не би. А что надо? Так он Мозги штырил. не би. Шеем не будешь. Вместо Герыча, да? Епотский гордон. Аналогично. Только Торыч другой. Нет. Ты мне Да. извини. Дэн, ты хочешь мне это разрешить сейчас? Чё? Не извини уши. Да я вообще Я тебе говорю. с ребятами разговариваю. Я тебе говорю. Я тебе Хочешь меня уверен. разрешить? На чё? Зря. Вчера холодильник завелся, аж затрясло. Закопил, блядь. Плохо тебе будет.